Хотів допомогти, а сам потрапив у пастку. Нещодавно інтернет спільноту вразила історія хлопця, на якого напали грабіжники. Та найстрашніше те, що до злочинців його привела дитина. Сніданку вдалось розшукати цього хлопця з ним. Дякувати Богу, все гаразд. В ексклюзивному інтерв'ю він нам розповів про те, як це відбулось, про нову схему пограбування. Дізнаємося зараз. А після сюжету будемо розмовляти на цю тему. Євген працює офіціантом в одному з ресторанів Херсона. На роботі часто затримується, тож повертається зазвичай пізно. Минулого тижня по дорозі додому до нього підбіг маленький хлопчик і попросив про допомогу. Говорить, помогіть аттес п'яний на не пускає додому. Євген без зайвих роздумів пішов за хлопчиком. Пройшли туди, новав тро двор. Он через кущі пробігає. Ну я сначала віділи, потом він пропав. Саме тоді хтось підійшов ззаду, вдарив Євгена і почав душити. Упав назад з ним. Там уже была, ну, драка была не на жизнь, а на смерть. Хлопцу удалось вырваться, однако, пока он оговтался, нападник втек. Вижу, уже нет его. Включил фонарик, свечу, может он где-то здесь, может еще раз напасть. Ну, он где-то избежал, слышал только кущи, как пробежали. Ну і все, я от забрав забрав і пішов на остановку. Тільки тепер Євген каже, що треба було більше дізнатися в малого хлопця перед тим, як побігти за ним, розпитати про місце проживання, зрештою не бігти через найтемніше місце у дворі. Не знаю, що ти пройшов судою. Могли б туди або й ті. Ну що вторых що тут не священо. Плохо у міліції нам розповіли, подібні схеми зорієнтовані саме на те, щоб жертва не встигла нічого розпитати. Будь-які розпитування можуть зламати схему, і грабіжники відмовляться від нападу. Елементарні питання два. Три, які можуть ну просто вам зрозуміти ситуацію краще, можна поставити, і відповідно від того, яка буде реакція, ви легко зорієнтуєтеся, чи насправді вона потребує цієї допомоги. Однак подібні схеми пограбування зустрічаються набагато рідше аніж спонтанні напади. За словами правоохоронців, дуже часто грабіжники не готують план заздалегідь, а користуються нагодою. Зловмисник не готується, тобто, це так би мовити, може бути сприятливий такий от момент. Потрібному місці потрібно. Не час може побачити жертву, це переважно жінки або підлітки, які не можуть чинити фізичний супротивні. Це відео сколихнуло соціальні мережі минулого тижня. Серед білого дня хлопець слідує за жінкою, озирається, і коли бачить, що поряд нікого немає, грабіжник нападає. Випадковий свідок не одразу зрозумів, що трапилось, кинувся допомагати тільки через деякий час. У міліції нам розповіли, жінка повідомила про те, що трапилось тільки через годину. Однак у таких випадках це треба робити оперативніше. Чим швидше ви повідомите правоохоронців, тим більше шансів відшукати зловмисника. И в прямом эфире Сниданку этот сюжет выявилась Юлия Примак, главный опереуполнованный Министерство внутренних справ Украины, в органах МВД работает более 7 лет, три роки работала с брала участие в раскрытии резонансных справ и задервонии служинцев за нижнее сына Юлия Доброгоранкова. Итак, Юлия, ну все мы говорим всегда в обществе, что нужно быть неравнодушным, что обязательно нужно откликаться на помощь, обязательно нужно помогать. Вот этот сюжет, эта история напомнила моим коллегам только что старый эпизод старого фильма, в котором играла Арина Зеленая. Пришла бабушка попросилась воды напиться, потом все спохватились, баца пианины нет. Так что же нельзя доверять уже вообще никому, даже маленьким детям. Что делать? На самом деле я вам скажу, давайте будем делать благо во имя блага. То есть благими намерениями выстроена дорога в ад. В любом случае помогать надо, и надо быть бдительными. То есть только на этих человеческих отношениях и строится наше вообще, в принципе, общение в обществе, да? Но в любом случае первое, что необходимо делать даже в таких случаях, это звонить в полицию все-таки. Есть телефон быстрого реагирования 102, в любом случае полицейские реагируют, и они приезжают в данное время сейчас. Mm -hmm. В течение 5-10 минут они уже на месте. Сотруднику правоохранительных органов намного легче сориентироваться на месте в ситуации, чем любому граждану. И, Юлия. В соцслужбу не, не надо обращаться да, в таких случаях? А, смейте, а я вам объясню. Как бы соцслужба по делам детей, допустим, это орган опеки, это орган, который действительно mm -hmm. занимается несовершеннолетними, но у них нету... Механизма немедленного действия. Mm -hmm. У правоохранителей все-таки есть рации, есть дежурная часть, то есть они сразу же, допустим, на месте, они могут при вашем вызове, при выезде связаться с дежурной частью определенного подразделения и уточнить, нет ли этого ребенка, допустим, в розыске, поскольку его могут искать где-нибудь mm -hmm. в торговом центре или на улице. Это первое. Второе, давайте рассуждать логически. Ребенок, который на улице находится со своим с написанным адресом в кармане или просто диктует его взрослому. То есть каким-то образом он попал на эту улицу правильно. Давайте ставить правильные вопросы, как бы и относиться правильно, рассматривать саму ситуацию. Это первое. Как бы, если ему родители дают написанный адрес, это говорит о том, что родители предполагают, что ребенок может потеряться. Не говорит Но ли это, не это говорит, допустим, о... о недобросовестности в данном случае родителей. Вот. Просто ребенок такой шебутной, взять и может затеряться. А возможно и по это. А возможно и по-другому. Вы возьмете этого хорошего. ребенка, да, возьмете этого ребенка, и пусть это не мошенничество mm -hmm. со стороны. Вы его отведете домой, а завтра он убежит и потеряется и, на совсем. Итак, Юля, если брать во внимание конкретно вот эту историю и аферу, которая, о которой мы рассказали в сюжете, то в данном случае, когда дети вообще подходят и просят что-то сделать, там, отвезти или там, не знаю, что-то показать, мы звоним в полицию. Ребенок не может ходить так. по улице один совсем без присмотра, если он маленький. А, есть, в вот, любом случае звонить полиции. И подскажите, как в подобных случаях разобраться, действительно ли человеку, маленькому, большому, пенсионеру, неважно, важна помощь, нужна помощь, или это все-таки очередная схема развода? Как разобраться? Я вам скажу так: основные звоночки при таких вот схемах мошенничества это когда люди вас, мы не говорим сейчас только о детях, а в принципе, да, это когда люди вам что-то говорят или на, намекают на финансы. То есть ваше финансовое положение, есть ли у вас деньги, помогите, пожалуйста. То есть в любых случаях, при любых обстоятельствах вам может помочь разобраться милиция. Действительно, mm -hmm. как бы вот это ни было, и мы смотрим по тенденции в связи с вступлением э, и... Как бы работе новой полиции, сейчас уровень действительно доверия населения начинает расти к это полицейским. Важно, это, важно. это действительно важно, они действительно реагируют, они реагируют моментально. То есть в любой спорной ситуации проще обратиться в милицию. То есть обратите, и, и, секундочку, обратите внимание, что в полицию мы можем обращаться не те, вот под, да, даже к тем патрульным службам, которые ездят. Да? То есть даже Соответственно, могут, вот, вот я именно о них и говорю. То есть вы вот. звоните 102, они все время на месте, в течение пяти минут они, они прибывают на место. Да, они мобильны, они реагируют э, э, всю секунду. И они на месте помогут разобраться вам, как бы человеку любому, если это мошенничество или действительно нужна помощь. И опять таки, если нужна помощь, то правоохранитель быстрее разберется в том, какая помощь нужна действительно ребенку, бабушке, мужчине, женщине, неважно. Вот мы э -э, обсуждаем сейчас вот эту новую схему, когда ребенок уводит и потом в итоге грабит помощника. А, вот, а в вашем опыте были какие-то подобные случаи, очень показательные, яркие? Я вам скажу, в принципе... Схемы, схемы давайте, да, давайте схема, схема. Схем мошенничества на самом деле очень много всевозможные. Как только раскрывается одна, мошенники придумывают новую. Поскольку это тоже как бы их работа их заработок, скажем так, как бы это ни звучало. Последнее время участились мошенничества, связанные, допустим, вот... Кто у нас попадает, наша аудитория, как бы, которая попадает и становится жертвой мошенничества? Это в основном пожилые люди, да, которые более доверчивы. Uh -huh. Это вот, допустим, те же дети, у них забирают телефоны, гаджеты... И прочие, как бы средства там, мобильной связи и так далее, да, там в школах, возле школ, такие схемы разводов тоже существуют, вот. И, допустим, ну, вот, молодежь не так, молодежь это другая категория, скажем так. Одна из схем, которая действует, допустим, и в столице, и в других городах Украины, это Мошенничество связано именно вот с пожилыми людьми. То есть выходит бабушка или дедушка с торгового центра, супермаркета, к ней подходят довольно прилично одетые люди с рекламой, так. с флеерами, предлагают свои услуги в плане скидочных акций, скидочных карточек на покупку каких-то определенных товаров. И... Вот. Но при этом они опять-таки задают вопросы, как бы мотивируя это тем, что количество карточек ограниченного выпуска, так. они просят у граждан показать или документы, или предъявить свое материальное состояние, то есть что вы платежеспособны. При этом вот человек на это не реагируя. То есть, действительно, люди, которые работают вот с такой категорией населения, mm -hmm. мошенники, они хорошие психологи. Они могут рассказать и внушить, но это был должен быть первый тревожный звоночек, если вас просят предъявить ваши финансы или показать вашу платежеспособность, просят пройти домой, показать условия жизни. То есть при этом мошенник приходит в квартиру к тем же бабушкам и дедушкам. Говорит, вы просто покажите мне деньги, мне не надо их передавать. Бабушки выносят деньги, эти деньги запаковываются в конверт, на них клеится лента, акция. Казалось бы, все да. на глазах. Вам объясняют: завтра утром, пожалуйста, придите в супермаркет, в который вы ходите обычно, предъявите этот конверт, проведите карточку, она будет активирована, и вы получите скидку там в количестве 40-50 на все товары. И Прекрасно, услуги. вроде бы заманчиво. Да, а в этот момент я меняю конверты, забираю. Прямо там ваши на месте деньги. у бабушки. Конечно, да. У нее же вот. в квартире. Пока, пока бабушка. Может быть, за паспортом сходила или водички принесла. Катастрофа. Юлия, несколько секунд остается. Какова раскрываемость подобных преступлений, связанных с грабежом? Вот на сегодняшний день, что мы понимали, что да, имеет смысл обращаться к правому нам помогут. В любом случае, в любом случае, если с вами, не дай бог, случилась беда, или вы стали жертвой преступления, немедленно звонить 102. Если э, принято сообщение в первые там минуты, то есть, опять-таки, группа ориентируется на месте. Вот э, полицейские выезжают, новая патрульная полиция, они mm. выезжают в течение 5-7 минут. Они уже на месте. Их очень много патрулей. Они перекрывают угу. большие участки любых городов, где они сейчас угу. действуют. Они выезжают. Все вот подробности, все мельчайшие детали вы им сообщаете. приметы подозреваемых, путь слідслідування. Сітуація. Кстати, говорят, тоже сталкивался з проблемами на дорогах імні поліцейські пак інформаційно допомагає показувати Спасибо, в Дякую. Дякую. Нагадаю, нашими нашими гостями була головною МВС України Юлія Приймак. Дякую за компетентну розмову. Ну а сніданок тим часом триває залишатися з нами. Нова випуск випускно. НТСН з Єгором Гордієвим за кілька хвилин. Будьте з нами доброго ранку і будьте обережними завжди.